Народ, всем привет! Сегодня у нас монтаж мраморного портала вот в таком замечательном доме, который находится в совершенно живописном месте. Вот, рядом конюшни, всевозможные поля, простор. Россия, одним словом. Вот. Здесь большой достаточно камин и с коробом уже установленный. И мы на него сегодня будем ставить мраморный портал. Все остальное покажу внутри. Значит, вот наш портал в разборе. Вот наш камин замечательный. Да, еще немножечко надо уровень настроить. У нас есть уровень плитки рядышком. Вот, и нам нужно плиту первую выставить в уровень, настроить плиточку. Там плиточки. Все, и от нее уже пойдем наверх. Я думал, что ты его так просто повесил. Тебе прямо что ли? Я намека не понял. Поэтому не побрился, да? Так, берем ацетон. Для чего мы это взяли? А взяли мы это для того, чтобы протирать все детали от грязи, пыли, от жира. Значит, мы установили нижнюю часть, установили среднюю часть, угловую опорную часть. Поставили две колонны. Уровень, естественно, и все размеры были отмечены. Поставлены уголки упоры для фиксации, на которые наносится клей и клеится облицовка. Все, дальше собираем доборную часть, планку, перемычку и потом верхнюю столешницу. Так, ну что ж, друзья, закончили мы монтаж сегодня мраморной облицовки, очень красивого розового цвета в этом замечательном доме. Весь процесс, ну то, что мы могли, мы сняли для вас, какие-то нюансы осветили. Вот, надеюсь, мы скоро увидимся. Я не надеюсь, я это точно знаю, что мы скоро увидимся. Вот, всего вам хорошего, не совершайте ошибок в строительстве, и уж тем более не совершайте ошибок в вопросах пожарной безопасности, наверное, так. Потому что все, что связано с отоплением, все, что связано с открытым огнем, это большая ответственность. Именно ответственность на заказчиках и именно ответственность на мастерах. Всего хорошего, пока.